Так називаємо АТО погибло намного більше воєнних, чим гласить офіційна статистика. Это далеко не За весь період, якщо взяти із травня по, по березень місяць, було 1497 чоловік, Я вивезла. І зараз на даний момент тут уже п'ять чоловік зараз от за цей місяць вивезла. Це в Це тільки загинувши. Сколько их на самом деле забытых героев, павших в этой необъявленной войне? И почему многих солдат не найдут уже никогда? Когда в начале весны президент Петр Порошенко назвал количество погибших в АТО... Станом на сегодняшний день, э, загалом загинуло 1549 військовослужбовцев. Он не соврал, правда назвал лишь официальное подразделение. Если учесть добровольцев, то цифра будет впечатляющей. И мы нашли людей, которые могут это подтвердить. За весь период, если взять из травня по, по месяц, было 1497 человек, я вывезла. Да, вам не послышалось. Эта женщина вывезла из зоны АТО полторы тысячи тел военных. Львіна доля груза 200 із закупіваної території. У мене більше за 300 поїздок було тільки на ту сторону. Волонтер Алла Барісенка, позивний Чангар. Її будні постоянний груз 200. Багато те, що от, от чого ти займаєшся, в тебе троє дітей, ти, одна, ти, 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 ти маєш маленьку дитину. Чого ти цим займаєшся? Тобі не маєш що робити. Але коли ти витягуєш хлопчину моїй дитині 17 років, а я витягую хлопчину 18 років. Мама была его за кордоном, и... Как маме сповідомити? Как повідомити, что вашої дитини не живой? Это кадры из неподконтрольной Украине территории. Очень много техники набито и людей. На месте жестких боев волонтеры собирают погибших. Пули сражений и зрелище не для слабонервных, но такую работу кто-то должен делать. Главная защита – это мозг. Вот если ты смог отключить свой мозг, от негатива. Ну, значит, ты работаешь. А индивидуальная защита, ну, само собой, это перчатки. Вот. Кому-то маски помогали, там, но маска – это самообман, по большому счету. Поэтому лично я этим не пользовался. Тела могут быть заминированы, поэтому сначала их оттягивают с помощью кошки и веревки. Личная одежда всегда обыскивается. Оп. Лавка, карандаш. Эти мелочи могут помочь узнать имя бойца. Мы занимаемся фотофиксацией, как лежало тело, что, какие личные вещи, например, там зубы, ну те вещи, по которым можно будет да, впоследствии легче идентифицировать. Потому что тело пока транспортируется, особенно когда высокая температура, ну, например, наколка пока видна, ее лучше зафиксировать. Потому что впоследствии можно будет, она почернее тело и будет уже не считаться. А бывает, человека в буквальном смысле слова собирают по крупицам. Конечно, сравнение такое страшное и неприятное. То есть человек собирается как пазл. То есть бывало, потому что одна группа приезжала, из сгоревшего БМП выдергивала одну половину. вот Вторая группа приезжала, обследовала, видела, что там что-то осталось, доставала вторую половину. Его половину выдернули из Беттера и похоронили. А мы приехали, вторую половину взяли. Бронемашины досматривают еще более скорпулезней. В сентябре 2014-го в оккупированном Донецке состоялся так называемый парад, когда провели украинских пленных и сделали выставку подбитой техники. Потом оказалось, эти бронемашины были внутри не пустыми. Потом из этой техники, которая там была в Донецке, еще пару тел доставали и передавали нам, потому что, оказывается, там они были с телами. Одно діло забирати тіла в моргах окупованих городов апасні, коли груз 200 оставляють сріді поля в нітральне полосі. Інколи, коли ти заїжджаєш такими путями, які ти не знаєш, що там може бути. Та сторона на тебе не вийде. Вони виїжджають на свій блокпост. І яка там нейтралка пройти, ти не знаєш. То тоді готуєшся, тоді вже з розвідкою, з усім сконтактовуюся, день два чекаєш. Буває таке, що на блокпосту чекаєш по декілька днів, поки зайдеш. Саме страшне забирати граби Туда легко можна положити зривчатку. Саме більше ото така, якби, ймовірність того є, що може щось бути якийсь подарок, коли передають гроби. Оце найстрашніше. І коли ти їдеш, ти, по-перше, не знаєш, в який момент воно сработає, на що воно сработає. А такі случаї бували. Однажды Анна знайшла гранату в кармані погибшого. Ти руку різко запихаєш туди, і виходить, що ти якраз розумієш, що стоп, приїхали, ребро. І кольцо на, на цьому. Ти розумієш, що не знаєш, як воно І зразу без паніки даєш знати, що є подарок. Визивається суперна група. Груз 200» – за останній рік це словосочетання стало абидіним. Обыденным. Абидіними стали ежедневні сводки з фронту. Троє військових загинули, і семеро поранені внаслідок обстрілів бойовиками позицій українських бійців продовж останньої доби. Абидіними стали кадри похорон в новостях. На кладбищах прифронтовых городов целые участки с могилами неизвестных бойцов. Казалось бы, 21 век, а у нас, как во Вторую мировую, появляются захоронения неизвестных солдат. Почему не всегда удается сделать экспертизу ДНК? И какие на самом деле наши потери в этой необъявленной войне? Неужели они настолько внушительны, что власть боится их разглашать? Сколько их забытых героев? Ответы на эти и многие другие будоражащие общества вопросы смотрите уже в эту среду в программе «Совершенно секретно».